Вадим, вы, наверное, не раз проводили такое мероприятие. Вот в нашем кругу это первый раз, и для нас это новое. Вот вы презентуете реально революционное решение, так как реально оно собирает в один кулак гражданское общество то, к чему мы все время шли, от уличной демократии к более высокого уровня решения. Ваши ощущения, то есть вы увидели аудиторию, вы увидели глаза этих, горящих ну, горящие глаза патриотов, которые хотят изменений в стране. Ваши какие-то мысли? При всем уважении к революционным решениям, мы все-таки готовили эволюционное, то есть то, которое я бы его назвал как знаете такой тренажер мышц гражданского общества с точки зрения перехода на какие-то новый системный уровень. И я думаю, те последние два года, да, которые мы видели в Украине, это время, когда люди сформировали свои логистические центры, да, вытащили армию, то есть тоже становится как такими клише. Да? Тем не менее, это было сделано за счет э, самовредувания. Люди самоуправлялись в собственных инициативах. И сегодня имела возможность общаться с теми людьми, которые это делали в Одессе. Безусловно, это прежде всего волнительно. Э, и э, мы сегодня представляли инструмент для принятия и реализации решений гражданским обществом. Теми людьми, которые сегодня здесь собрались. И, безусловно, их реакция на то, что мы сегодня представили, для нас ну, очень важна. Вадим, вы, наверное, общались в разных городах, и э, вот то, то напряжение, та энергия одесситов может задать тон для всей Украины, или есть еще э, ну, как бы тоже позывы э, развития этой системы там, в других городах? То есть, как вот оно меряется? То есть могут ли одесситы претендовать на то, что они э, идут впереди или нет? Мне больше нравится слово «инициатива», чем «позывы». В общем, вопрос в том, что в нескольких областных центрах, то есть практически в каждом областном центре, уже на сегодняшний день есть достаточно там несколько сот человек, которые хотя бы познакомились с этой идеей. И, безусловно, есть какое-то желание увидеть ее внедрение в своих громадах поскольку ну, окружающая жизнь, она, в общем-то, сильно к этому мотивирует. При этом не имеет значения, люди сегодня разочарованы или вдохновлены. Все понимают объективно, что происходит что-то не то, чего бы они хотели увидеть. К сожалению, ну, в общем-то, это так. И это не то, что там кого-то покритиковать или нет. Мы э, имели, может быть, слишком завышенные какие-то ожидания. Но для нас, как для разработчиков, да, имеет огромное значение, в первую очередь, э, первое, как те люди, которые вышли и доказали свою гражданскую позицию, готовы с этим работать дальше. И второе, понимание того, что все фальстарты ушли. Сегодня главная цель – это гражданин-избиратель. Все остальное… Желание переложить на кого-то свою ответственность, назовите его депутатом, президентом или еще что-то, это не работает. Сегодня гражданин, избиратель, главная цель гражданского общества. Кто этого не понимает, смотрит на результаты выборов, принимает холодный душ от своих завышенных ожиданий и возвращается к тому, что или у нас есть гражданское общество 10 тысяч человек в городе Одессе, или 100 тысяч качественные и количественные изменения мы увидим в сравнении. Может ли быть это решение как альтернатива тому же Майдану, которому нас все время склоняют от безвыходности? Я Точно могу сказать, что вот я лично не отношусь к сторонникам Третьего Майдана. И мне кажется, любой здравомыслящий человек понимает, что риски всевозможных провокаций и так далее они достаточно велики. И по большому счету, все участники Майдана никто оттуда туда не шел по, от хорошей жизни. Если жизнь заставит, ну, люди выходят. Да? Как бы. Поэтому мы делаем все для того, чтобы решать вопросы, можно было сообща и по уму, не доводя это до крайности. Вот это, собственно говоря, то, что меня лично вдохновляет э, на эту деятельность. Спасибо вам огромное. Думаю, что мы в ближайшее время скоро снова встретимся. Спасибо вам обязательно. Секундочку, микрофон подержи, перепивку. Постойте, пожалуйста. Микрофон как-то держал, я его подсниму. Угу. Большое спасибо. Потому что сам бы я не осилил я не знаю, что, что вопросы вопросы помогают